Привет, ребята! С вами Клайд Жан, то есть игрок Жан, а со мной сегодня мой друг... Кто? Правильно? Все, ребята. И вот он. Мы играем 99 ночей в лесу, у нас 36 день. У нас, у нас база. Ребята, у вашего... у меня винтовка, револьвер. Я у него тихо еду украду, ребята. Я сюда зайду. Где твои? Все. Ребенок, привет. Да, я еду украду у него. Я тут ничего не делаю. Я знаю, ты слышишь. Я специально. Ладно, ребята, давайте пойдем уже. Хочу рыбачить. Ладно. Я уголь нашел, поздравляй. Еще крольчатую добу. Вторую крольчатую добу. Молодец. И у меня там братик орет, ладно. Третий уголь, второй. Ладно, ребята, я пойду вглубь леса. Если он меня убьет, спасет, он, надеюсь. Потому что я его спасал, когда я видео не начинал. Надеюсь, он меня спасет. Шпиониля, Галибиля. Ой, с часы вот так дых сделали, ребята. Я испугался. Я думал, в игре со мной. Я хороший мешок нашел. Я его просто отнесу. Я просто ему по приколу в базу отнесу. Как хороший топор. По приколу. Может к нам присоединится кто-то. Как-то. И мы ему дадим этот сет. Или просто, ребята. Пусть будет на базе. Ага. Хорошо, что лесу вот пришел. Вот это да. Ну, ребята, из-за того, что я у него еду сперу, у меня теперь много хп. Мне пофиг на ночь. Я, наверное, там убью. Я прицелюсь на них. Сейчас, ребята. Прицел-то. Ой, наверное, завтра я продолжу. Ой, Халид, за мной гонится. За мной олень гонится. За мной вот это кова гонится. Я же говорил, за мной кова гонится. Ой, это... А чё? Ты не чихаешь, ты просто что говоришь. Ребята, я не могу на него забраться, помогите. 2 раза риска, прыгни. 2 раза. Что за ним идешь? Ты сам строил эту защиту. Я тоже хотел построить, но ты сам строил. И все это. Кому понравилась эта защита, то можете тоже построить. Ну, защита реально хорошая. Ребята, оцените, смотрите. У нас, я вам оценю, смотрите, у нас там это, чтобы... Тут у нас место, в которое, когда у нас мало хп будет, никто у нас не мог стрелять. Это первая помощь. Первая помощь там. Тут у нас, 2 ребенка и, как это называется, ловушка для медведя. Я на нее попал. Я у него пока что еду спер. Тут место, в которое я у него еду спер. А вот тут я вам покажу, обзор сделаю. Пока обзор делаю, немножко еды я спер. У нас 30. Я чуть не попал в эту ловушку. Халид, куда я хотел идти? Ну, сюда. Мне хочется остановиться, так что я сейчас... Ага, олень сейчас голоден, мне пофиг. Торговец мех прибыл, здравствуйте.
что-то злое приближается к вашему костру сегодня вечером. Мне пофиг. Маленький сейчас полный, я его застрелю, этого оленя, на раз-два. Мне кажется, я в этой аптечке был, да. Все, спасаем ребенка. Не, завтра спасаем. Да. Нет, завтра. У нас топливо все закончилось. У нас топливо закончилось? Ты угораешь надо мной? Ну ничего. Ну ничего. А что будет? Сейчас олень голоден. Что будет, если я топливо нашел? Если именно сейчас у нас закончится вот этот. То есть сегодня ночью закончится у нас... Как там его зовут? Топливо в огне. За нами же будет голодный олень идти, чтобы убить нас. У нас 41-й день, поздравляю. Простите. Поздравляю, ребята. Вот он сумасшедший. Поверьте мне, он сумасшедший. Ладно, шучу, Халид не сумасшедший. Он не рискует, он не рискователь. Вот я реально рискователь. Я рискую. У меня 15 мест. Я рискователь, понятно. Понятно мне. Эстафрула. У меня брат вышел. Все у нас в реальной жизни олень гонится. Алло, я нашел топливо, канистры. Блин, у меня места нет. У меня места нету, за мной гонится. За мной бешеный, как там его? За мной бешеный гонится. За мной бешеный гонится. Бешеный гонится. Ребята, поставьте лайк, чтобы я выжил. Ребята, а поставьте и подпишитесь, чтобы он не выжил. Я думаю, они не подпишутся. Ну, потому что они... Ну, они тоже, как я, шутники немножко, мне кажется. Я еду у тебя свёж. Из-за этого они не поставят. У меня весь сундук, блин. У меня весь сундук заполнен едой. Сюда. И в сундуке, ребята. Ладно, сейчас. Я испугался. Медный без кубок. Да. Меня убивают. Вот это да. Вот это. Бедмира. Нет. Я же говорил. Нет. В нашу базу проникли. Меня убили. Ребята, ставьте лайк, чтобы помочь ему. Ребята, а подпишитесь, чтобы мы выиграли этих дурачков. Братан, все, игра закончилась. Игра для нас закончилась. Не говори. Я не знаю, слово закончилось. Иди от этого места. Иди отсюда. Беги отсюда к лесу. Пожалуйста. Меня возводи. Вот это... Спасибо, тут такое место сделал. Теперь мы реально выиграем. Ребята, вот он реально умный. Видели, что он сделал? А отсюда можно хорошего вида стрелять. Отойди, у меня патроны. Ой! Зашли. Отойдите. Кто тут бочком хотел меня убить, а? Пошли вы все нафиг. Иди сюда. Иди сюда. Ладно. Что ты стреляешь, а? Всё. Вот куда ты идешь? Видел, как нужно, Халид? Видел? Ребята, видели, как нужно убивать других? Йо-йо, привет, народ. Йо-га-га-га-ма-бот. Правда? Чё? Ты как спас пропавшего малыша? Ты спасал всю эту ночь пропавшего малыша?
Не нужно, братан, нет, нужно нам тут что расположить. У нас тут беспорядок навелся, пока мы с этими дураками. Странно. У нас тут у нас Халид. У нас какой-то... Ты это смотришь? У нас один из этих дураков в нашем кровати поселился. У меня лагает. Мне все игра из-за них лагает. Короче, ты прибери базу, а я пойду. Ты сам знаешь куда. Ну, короче. Не забирай у меня еды. Ты убирай пока что базу. Халид. Ты пока что базу убирай, я пойду базу чисти, убирай. А я пойду для нас что-то найти. Или спасти 4-го малыша. Хотя я не знаю. Для этого нужно 5-й уровень, то есть 6-й уровень костра. А тогда я иду где-то по лесу гулять. Я что-то искать. Что-то найду я. Уверен. Ребят, зайдем в этот ад. А кто помнит в 99 ночей в лесу, ребята, было вот этот, вместо ада была зима. Помните? Кто помнит, поставьте лайк. Теперь уже вместо зимы ад. Поздравляю, у нас начал идти дождь. Я сейчас же весь промокну. У нас 46-й день. Ребята, мы разговариваем 55 минут. Вот у меня, если не верите, у меня в WhatsApp сейчас написано 55 минут. Уже 56 будет. Бомбардиру кровь. Видите, ребята, там? Там два алмазных, ребята, вот этих. Как там, сундуков. Я иду к ним. Оставьте лайк, ребята, обязательно. И подпишитесь. Вам это всего лишь просто кнопка. Вы просто нажимаете эту кнопку. А для нас это, ребята, подарок. Скоро будет Новый год. Из-за этого сделайте для нас подарок. Подпишитесь. И вот, подпишитесь еще на канал Халида. Вы сейчас его канал видите в экранах. А Халид сам куда-то ушел. Непонятно куда. Я возле костра был. Я испугался. Я не разговаривал. Резко я ушел возле костра. И он так кричит. Я тут захожу. Смотрите. Захожу в дверь бочком, захожу в дверь бочком. Там я вижу какого-то... Что там, блин? А кто там бегает? Я. Нет, это не ты. А, это реально ты бегаешь. Вот это... Нас заманили. Нет, за мной бегает эти скорпион. Скорпион? За мной скорпион бегает. Мы попали в какую-то ловушку. Понятно нам. Нет, она за мной идет. За мной идет два. Их двое. Ребята, кстати, я скачал, как сказать, скрипт. Мне кажется, но название не буду говорить, потому что вы можете не то скачать. Нереально, иногда бывает, они думают, это скрипт у меня тоже бывает, они сейчас голодны, мне пофиг. Иногда у меня тоже бывает, я слышу, например, блогеров один вещь, например, какую-то крутую игру, скачиваю совсем другую. Но я не нахожу эту игру. Из-за этого вы можете найти читы, вас банят, из-за этого мы не будем говорить вам. Понятно. Да, я плюс я название читал скрипта, то есть забыл уже. А скрипт это простая вещь. Ой, за мной гонится. За мной два оленя гонят, всех убили. Ну, ребята,
наверняка вы знаете в этой игре одну смекалку плюс 2 места в мешке. Вот вы можете это на изи получить. Я винтовку нашел, Халид, для тебя. У меня была. У тебя теперь есть или мне тебе дать? Не, у меня есть. У меня 100 лет назад появилась. А тогда я тут кину, пусть останется. Зачем мне винтовку? Я, кстати, его выбил из золотого сундука. Как вы видите, ребята. Бандаж. Вот тортик. О, ребята, кстати, Ребята, смотрите. Ребята, красный сундук. Ладно, все. Мне выпало мне выпало какой-то кунай и плюс к этому какой-то драгоценный камень из лесного обломка. Можешь кунай дать? Это мое самое любимое оружие. Да. Я хотел себя оставить. Можно я сейчас посмотрю, что он делает, после этого я тебе дам? Да, конечно. Вот это да. Я впервые в руках держу кунай, ребята, в этой игре. У нас 52-й день, кстати. Ой, вау. 52. Вау, вот это как. Опять это прикол. Вау, кунай, это так круто. Я ему дам, ребята, потому что он мой друг. Ну, кунай, это реально круто, смотрите, класс. Это... У нас костер чуть не сдох. Сдох. У нас ребенок какой-то. Я думал, ты ребенок, Али. На свой куная. Возьми свой куная. Будешь куная? Будешь куная? Да я говорю тебе. Спасибо. Мне нельзя друзьям давать. Ты можешь просто их кидаем. Ага. Отойди. Что? У меня из лесного обломка. Ой. Ребята, шкура медведя очень жестко завагала. Вау, смотрите, ребята. 68 у нас. Смотри, Халид. Я победитель мира. В моих руках весь мир. Поклоняйтесь мне. Не надо. Это круто. Это круто выглядит. Ты 100 почушал на топа 0. Я тебе не победитель. А что ты сделал за эти? Вот это двойная защита. Я из нашего огорода украм, ребят. А он все наши огородные еды в эту аптечку перешел. Тихонько заходим сюда и едим всю еду и выходим оттуда. Надеюсь, он не слышит. Да-да, Халид. Как ты? У тебя пить. У нас защита, ребята, зацените. Смотрите. Видите, какую... Вот это, кстати, я скрафтил. Вот это я скрафтил. И ему дал. Он положил. Эту защиту сделал Халид. Я не делал эту защиту. Я хотел сделать, он такой, нет, Джан, дай мне, я сделаю. Хорошо, что ли я ему дал? Блин. Он сделал реально шикардос. Кстати, ребята, мой самый первый рекорд, это был 83. Я это сделал как там, с полками. У меня... Твой... А какой у тебя самый первый рекорд дней? 83, кажется. Точно 83? У меня 28. Теперь у меня 91 дней. Ну, у меня самый первый был 28. Блин, поставьте лайк за мое мучение. Ты не мучишься. Я тебя мучу. Я шучу, ребят. Я никого не мучаю. Ну, так. Ребята, ребята, мне еще не надо полк ставить. Ребята, сколько у тебя подписчиков? У меня где-то 190.
Да, ребята, мы несколько минут назад на экране видели его канал. Из-за этого у него 90 подписчиков. Давайте его поддержим и подпишитесь на его канал. Канал. Ладно, что канал. Гениальное слово. Гениально. Гениальный Джон придумал гениальное Наконец-то слово. последние пауки. Наконец-то я до них дошел. Братан, у нас ошибки, у нас проблемы. У меня на револьвере один патрон, а на винтовке 12 патронов. А к сегодняшнему дню к нам идет... Ты знаешь кто? Ребят, последняя полка. Какая последняя полка у нас? Скоро костер, блин. Последняя полка, блин. Все, поставил все полки. Вот теперь наша база реально защищена. Да какая база? У нас, сам знаешь что? Даже если бы у нас костер, то у нас было бы место, где можно спрятаться. Ну, олень бы наш бы нашел бы. Оленю пофиг. Олень. Нет, он бы не спавнился. Он бы руку бы сунул бы туда и взял у нас. И второго. Нет. Не, да, он может. Один раз у меня, короче, да, как я сделал 21 день рекорд, мы играли с незнакомцем 5, а потом все вышли, мы остались с незнакомцем 2. Мы подружились, он русский был. И вот, у нас костер, короче, я вышел снаружи убить вот этих разбойников. Я умер, он вышел меня спасти, и он тоже умер. Так закончилась печальная история. А вы знали, ребята, что я не буду рассказывать это. Если вы хотите услышать одну историю о этой игре, заходите в мой WhatsApp канал, ребята, и в шапке профиля. И, ребята, я там напишу. Вы там посмотрите. В YouTube... Ой, ребята, я не могу в YouTube сказать. Они не могут нас пить. Из-за того, что у нас такая защита. Молодец, Халид. Ребята, если я в YouTube это расскажу, меня банят. Халид, ребята, гений. Просто гений. Ребята, я чуть не подох, но я жив. Не волнуйся, у нас много бандажов. Не так много. У нас много. Ой, у нас первый меня убивает. Ой, Атана, я первую помощку. Я еду отсюда поем. У меня мало. У меня... Он сквозь полки к нам на базу пришел, трэш. Реально трэш. Реально. Ай, да кто А где еще один? Я этому найду еще одного. Ребята. Все, закончилось. Кончилась война. Ребята, у нас война. Где моя шкура медведя? Да не, подпишитесь на канал. Я это уже сказал 1 миллион раз. Я закончу это видео в 100-м дне. 100-й день заканчиваю это видео. Просто олень сейчас голоден. Мне пофиг. Я сильный топор получу, на! Дай мне сильный топор, пожалуйста. Я мечтаю о сильном топоре. Это моя мечта. На сильный топор невозможно дать. Мечта сломалась моя. А как мне сильный топор? А как ты сильный топор получил? У торговца. За шкуру медведя. Можешь мне, пожалуйста, дать шкуру волка? Шкуры волка нету. Угу. Знаешь, блин, я шкуру волка хочу. Ладно. Я войду в нашу... Ребят, короче, кто не знал лайфхак, мы первой помощи можем это все переместить. Смотрите, берем. Это все перемещаем на другую полку. Угу. А вот эти все деревья
ставим вот в это место. А мы отсюда можем взять. Мы отсюда можем взять. Ребята, гениально. У тебя столько дерева? И ты никому не говорил об этом? Это 15 дерева, я только что добыл. Понятно, ребята. От него много секретов можно ожидать. Я попал в медвежью ловушку. Ладно, шучу, в медвежь. Короче, того. Блин, давай третьего ребенка спасем. Мы его спасли же третьего. То есть четвертого. Шестого ребенка странно уже. Да сделай шестую ребенка, то у нас полно угля. У нас дерево 15. 15 у нас дерева. 15 дерева? А это нас... где-то 5%. Блин, нам нужно еще уголь добыть. Ты ждешь, чтобы мы добыли еще уголь? Блин. Нет, я просто... Нам на 5-м уровне костра и так хорошо. Я даже... Ребята, меня убивают. Меня олень голодный убивает. Еще я голодный. Я умираю от голода. Ребята, я к нему на помощь пришел. Возьми меня и бежи отсюда. Он голодный. Бежи отсюда. Он голодный, бежи нафиг отсюда. Все, ребята. Спаситель наш. Пишите в комментариях, сколько раз я за это видео умер. У нас 64-й день. Ром. А ты видел мои фото из китбокса? Халид в канале. Да. Я решил в канале тоже добавить. Ребята, поставьте лайк, чтобы меня не съел голодный олень. Ребят, поставьте лайк, чтобы мы прожили 100 дней. Не волнуйся, если тебя съедут, я тебя спасу. Я лучше в эту будку ребенка зайду. Я в будку ребенка зайду. Будку ребенка. Это палатка. Это малыш Кола. Палатка. Кстати, ребята, малыш Кола. Откуда ребенок берет палатку? Вот это реально вопрос хороший. Ну, видимо, у нас где-то, у нас, видимо, у нас. Не, у нас нет. У нас шерсти нету. Как он делает? Вот это реально хороший вопрос физики игры. А теперь вот думайте, и потом в комментариях я посмотрю. Не волнуйся. Ответил ли кто-то на этот вопрос? Если напишут реально. Я посмотрю. Я это место 100 лет искал. И нашел. Море. Я это место 100 лет искал. Я это место 100 лет искал. Я голодный. Мне пофиг. Потому что я это место 100 лет искал. Ребята, он там сейчас с голода падает. Нет. Я не подохну. надо? Я съел еду. Я это место 100 лет искал. Все, ребята. Blue time. Иди сюда, мне нужна помощь. У меня места не хватает. Желательно съедание. Значит, потом когда-нибудь возьмешь. Все, у меня места хватило. Тут немножко вещей хватило. Тут сундук. Тут золотой сундук. Иди сюда, тут золотой сундук. Алмаз. Ну, ребята. Сюда, алмазик. У меня уже 9 алмазов. 9 алмазов. А у меня 83. А ты можете купить себе новый вот это. У меня, например, я могу купить в 3-й раз вот это как там его? Ну, короче, ты можешь купить себе покруче кемпера. Миллиард раз покруче. Ну, я не буду покупать, потому что я коплю на класс, который стоит 200 алмазов. 200? Блин. А я коплю на 40. Или на 20, я не знаю точно. Я коплю. У нас труп волка.
У нас труп волка, я принес труп волка, труп вот этих двоих. Короче, я столько вещей для нас принес. Как ты делаешь? У нас... Ребята, спасите. Где ты? Пожалуйста. Я за ребят спасибо. А хотя нет, не надо, я тут разбираюсь уже с ними. А стойте, я тоже хочу, ребята. А я тоже сюда хочу. А я тоже хочу. Ладно, я останусь на лагере, если он умрет, я пойду спасу. Если мы вдвоем пойдем, и меня убьет, и его, и у нас игра. Кончилась игра. Планшет сломался у меня. Шучу. У нас будет кончилась игра, если за ним пойду я. Из-за этого я за ним. А что я нашел? Все, он нашел. Дай. Шаги, иди сюда, я Вот тут тут. дам. Хорошо. Все? Да? Я не скажу. Ах ты ж гад. Кто тебе говорит? Я голодный. Ну почему у нас урожай не растут, когда я голодный? У нас урожай каждый день растет, я его жру. Да мне тоже хоть оставляй, дурак. Ладно, шучу, все. Обидно. Когда мальчикам, когда девчонкам сказали, один раз бей в стендофе своего друга, то есть вы 99 ночей в лесу, и мы тебе дадим 10 тысяч робоксов. Нет, я свои подруги никогда не буду пить, когда мальчикам. Лех, Халид, иди сюда, я тебя убью. Иди сюда, мне 100 тысяч робоксов нужно. Иди сюда. Куда ты пропал? А я и тогда начал. Ну, у меня на сейчас робоксов нету. Ладно, ну реально парни такие. Потому что мы парни. Йоу-йоу-йоу. Йоу-йоу. Потому что мы парни. Йоу-йоу-йоу. I'm rap crow. Не, я рэп придумал. Робот тебя не очень. Жрет. Ну, с рэпером мне не очень, но с певца на гитаре у меня получается. У меня гитара есть. Ну, с гитариста тоже у меня плохо. С рэпера тоже у меня только с обычными песнями. Например, это я игрок, ты же мне только с обычными песнями везет. А с гитаристом или с рэпами мне не везет. Мне надоело уже эти атакования. У меня на револьвере. За мной идет. У меня на револьвере много патронов. Можно мне тоже патронов дать? А патронов в этой игре невозможно дать. Да, я понял. Ты можешь мне револьвер дать. Револьвер? Угу. А ты его зарядишь и мне обратно вернешь? Нет, у меня же типа на него много патронов. И из-за этого я его себя оставлю. А давай я тебе дам револьверы, и ты мне в него загрузишь много патронов, простите, ребята, и дадешь обратно мне. Нормальная идея? Нет. Мне тоже Нет, это так не работает. К сожалению. Я как хитр. Иди давай револьвер. Ребята, надо что-то нападать временем, где Джон. Я не помню его. Мы Джана, короче, отправили на лес. Халид остался один. А Джан в лесу гуляет. Собирает штучки, муручки. А мне на базе так хорошо. И бежит от альфа-волков. Еду находит себе, патроны находит, бандаж находит. Я, короче, тут миллион. Я тут реально нашел бандаж и еду, и семена, и еду, и бандаж. Все, возвращайся к костру. Какой костру тут рай у меня, я все съем сейчас. У меня тут есть винтовка. Сюда. Здесь заряжена. Я его
Возьму какашку. Больно. Тебя убивают уже. Тебя убивают уже. Ребята, скажите, что по наверное, попасть, а то мне тут одному скучно. Я иду. Я просто ищу себе патроны. У меня на винтовке 0 патронов. Да, плюс, наверное, сегодня вот атакуют. Нас атакуют. Да, я пока что буду сидеть в аптечке, я не буду никуда выходить. А потом резко выйду и всех убью. Хорошая идея, Фран. Да. Ну ладно, где реально этот идею план использую. Я буду только... Да не револьвер. Стой, стой! У меня винтовка, револьвер, окей, удалить. На, возьми. Еще скажу, сколько у меня патронов. 54. Можешь мне обратно отдать? С 54 патронов. Обратно отдать. Если я тебе дам, то у тебя там только 6 будет. Да? Да. Они с ума сошли. Ай, да ты мне надоела. Я их буду копьем убивать по одному. По одному, идите сюда. Ой! Халид. Я в базу вернусь. У меня мало. Курай добила. Вот этот я красавчик, конечно. Вот это ты красавчик. Ой, пока. Я Я сказал тебе пока не привет. Ребята, если что, у Ятана я не вам говорю. Я этим дуракам говорю. Я с бандажом себя спас. А зачем? Дайте мне мою копье. И мои винтовки все. Блин. Какой я дурак, все. Я тебя спасу. Куда он убежал? Он туда зашел? Уехал. Короче, нас убьет. Ай, Аллах. Проблема, Халид, появилась. Мы не знаем, где они. А нам нужно их убить. Все, они закончились. Да? Да, вот. Я нашел драгоценный вот этот. Ну, ты сам знаешь. Ребята, смотрите. Халид, иди сюда. Гоп, жопа, гоп. Халид, иди сюда. Го. И больше его никто не видел. Я видел его жопу. И 1035 человек. Да, это мало людей. Да. Он сейчас плачет из-за того, что 1035 людей видели его жопу. Попу, то есть. Простите. А мы его поджигли. Он уже все, он уже не может думать. Он уже пошел в ад. Адский рай. Адский рай. Тупой. Ребята, смотрите, как костер поджигают. У нас один предмет, нужно костер поджигать. Костер потух. Братан, ты с ума сошел? Отойдите. Откуда ты прилетел? Ты как Спайдермен прилетел, а? Конечно! Какие вопросы? Уже какие-то вопросы? Конечно. Ладно. Да, все не завидуют. Не завидуют. Ой, ребята! Что там? Меня убили. Там окулиста. Мне удобно там было. Кстати, я тоже туда дойду. Ой, я там. Ребята, я тут медвежью ловушку вижу. Отсюда реально можно. Братан, отсюда можно один раз сразу, да? Тут можно удобно
убивать. Сюда зашел, удобно стреляешь по этим кулисам. Там, первого, второго, третьего, четвертого. Нормально. Ребят, короче, как вам насавка базы, которую мы строили очень долго? Нормально, мне кажется, база. А пока она наша... Особенно сколько тут рядов, сколько аптечек. Отойди. Туда не заходите. Пожалуйста. Ребята, он меня убьет, если узнает, что я всю еду там съел. А ты знаешь, что... Сюда подойди! Я ничего не делаю. Я ничего не делаю. А он сын паркуричан. Я паркурист. А что? Ой, да, он меня сейчас убьет, ребят. Ребята, он нычку не нашел. Без него будет хорошо, да? Халид, а ты знаешь, что мы уже 40 минут снимаем? Да. А я нет, я в шок попал. Это мое самое первое видео, которое я снимаю 1 час. Скоро у меня 1 час полностью. Офигеть. Вам куда? 1 час 25 минут и 30 секунд. Да. 1 час. Знаете, я очень удивлен из-за того, что я пошел в новый биом, хотя я его вообще не исследую. Давай, ты знаешь, что сделаем? Что я видел сам. Блин, помогите. У нас дождь идет, ребята. Я не могу эту канистру бензина поднять. Не работает. У меня вообще не работает. Это канистра бензина. Смотрите мой выбор, мои ошибки, мои уроки. Не ваше дело. Он с ума сошел. Сейчас подписчики, мне кажется... Ой, как... Не, мне кажется, сейчас подписчики такие... Ой, какие дураки. У нас сегодня олень голодный, понимаешь? Понимаешь? А ну спрячемся. Куда спрячемся, блин? Он нас из дерева достанет. Неправда. Правда. Есть хочется всегда. Братан, у нас 88-й день. Наша цель до 100-го дня дойти. У нас костер потух. У нас дерева было миллиард. У нас миллиард дерева. Отойди, миллиард дерева. Куда ты все деревья дел? Быстрее возвращай. Я сюда возьму аптечку. Мне в руки попала только аптечка. За этого я взял только. Помоги. Скоро ночь Если у нас будет. дождь закончится, то это будет отлично. Да, я жду, чтобы дождь закончился. У нас 1 минута 30 секунд. Помоги, у меня ноги трясутся. Я знаю, как остановить. Блин, я знаю, ребята, один. Это идеально. Ребят, короче, быстрее. Идеально. У нас 1 минута. За 1 минуту мы не успеем, думаю. Все. Дрова слишком мокрые. Я жду, что... Все, они уже не мокрые. Сюда. Добавляй, у тебя мега топор. Ты можешь мега деревья. У тебя мега топор. Я их добывать. Короче, я добуду где-то 65 или 100 деревьев. Ладно, не так много деревьев я добуду. Дай пофиг. Ребята, про что? Какой штраф? Помогите. Вот бы с нами подписчики играли бы. Мы просто бы эту игру бы разнесли бы. Наши подписчики просто, они молодцы. Блин, ребята, кидайте свои ники в комментариях. Мы вас добавим в друзья. Окей? Халид согласен со мной? Да. Я уголь нашел. Сюда быстрее поджигай. Сжигай, я иду. У меня 6 деревьев и 1 уголь.
Отойди, я все добавляю. У нас тут есть деревья? Нет, блин. Я пока что сейчас пойду деревья добывать. В этом ночью. А у нас олень голоден. А я чувствую, кто-то рядом со мной дышит. Вроде бы оленя. Он тут. Я его видел. Я оленя видел. Вы видели, ребята, там черную штучку? Это олень был. Я знаю, я голодный. Короче, я голодный. Короче, Халид. Да. Поздравляю. Сейчас. Поздравляю, у нас 88-й день. Поздравляю. Дай телефон. Мы, ребята, общаемся 1 час 30 минут, и я снимаю видео 46 минут, ребята. Офигеть. Это мое самое длинное видео, которое на канале. Ребята, короче, мы вернулись, у нас 89-й день. Еще 2 дня у нас будет 100-й день. Еще 2 дня нужно подождать. Где-то у нас 94-й день. 94. Да. Короче, у него будет ровно 100 дней. Да, у меня рекорд. Я свой рекорд 91 день побил с Халидом. Вот это я знал. Вот я знал, что мы побьем этот рекорд. Потому что мы построили самую худшую, но эффективную базу. Лучшую? Какую худшую? Самую лучшую защиту? Нет, не самая лучшая, это из деревянных стен. Не, это тоже лучшее. Это один из лучших. Это один из лучших защит. Не худшую, а лучшую. Это один из лучших защит в этой игре. Ты издеваешься со мной? Реально ты со мной издеваешься? Это один из лучших защит в этой игре. Мне кажется, ребят. У нас сюда деревья попали. 2-3 минуты и все. И все. Настал конец игры. У нас будет 100-й день. Я топор нашел хороший. И тогда у нас закончится видеоролик. Да. Ребята уже такие. Игрок Джан. Это самая большая. Игрок Джан и игрок Халид. Это самая большая видео на канале Игрок Джан. Мне кажется, это так, потому что 48 минуты мы снимаем. У меня тут время есть. Точно, наверное, до 50 минут. А какая минута? 50, да, 52 или 50 минут. Нет, не 52, а где-то, наверное, 51 плюс-минус. Ну да, где-то 52 может. Ну, я думаю... 52 это уже... Ой, ребята, у меня все еще одна полка была. Все, ребята, смотрите. Это последняя полка была. Это место, короче, у нас через никакое место нельзя пройти. Но через... И самое сложное, самое легкое место, которое мы не защитили, это место. Они могут просто сделать вот так. Ну вот да. Так. Да. И для этого нужно... Но мы, конечно, знаете, почему не защищали? Чтобы, если они нам подошли, нам было легче их убивать. Да. Ну, это наше место, где мы их убиваем. Я тут всю еду пока что спер. Все, я вернулся. Кстати, ребята, какой самый трудный квест выполнял? Я выполнял не спасать детей и еще вегетарианец. Это пока... Это попахивает плохо. Халид, отойди. Я сюда не выйду. Давай просто тут досидим, подождем, когда у нас будет уже 100-й день. Нет, ну так неинтересно, нам нужно видео с экшеном закончить. Экшен. Мне кажется, мы не с экшеном закончим, а с смертью.
Не знаю, как ты, я не буду. Ребята, экшеном для подписчиков я делаю все. Пошел нафиг. Ой. Для подписчиков. Ребята, мы вторым верстаком уже прожили 94 дня. Кто-то уже сможет... Иди сюда. Я копьем тебя убью. Для подписчиков экшен. Ладно. У нас какой-то чел есть. У нас чели. Ой, господи. Ой, это на. У нас какой-то чел. Ребята, Ай, я в медвежью ловушку попал. Я сюда спрячусь. А давайте мы... Иди сюда. Где ты? Я тебя не вижу. Вот сюда. Мне только экшен интересно. Для подписчиков экшен. А теперь вставай на этот капкан много раз, чтобы ты помнил. Нет, тебя не Надо, мы квест тебе выполним. А у нас бандажи. Есть. Стой, у меня 12 алмазов. Все, у нас какой день? Сейчас. Сотый пойдем. Быстрее сдохнешь. Стой, я посмотрю. Я для сотый день. Поздравляю. Поздравляю, ребята. Поздравляю, Хали. Сдохнем. Спасибо. Давай там рецепт. Ищи. Я и за подписчиков меня. Выполнил заданчик. Да. Блин, вот это да. Ладно, уже я хочу это видео закончить. У нас 51 минута, как Халид говорит. Спасибо, что смотрели ролик. Всем пока. Халид. Всем пока-пока.